Итак, сегодня 1 сентября. Винсент, how did you sleep, my baby? Well, they were like doctors, in and out, in and out, in and out. Говорит, только заснешь, доктор придет, только заснешь, доктор придет. Ну, имеется в виду медсестра, естественно. Вот, мерили. Винсент, how come your heart is like a just line? I don't know. Are you dead? Смотрите, сердце, сердце. They got me plugged into something now. Right here. Ой, не могу, так смешно. Gotta find it. Yeah. There it is. Oh. That goes to the main desk. Mm. Сегодня 1 сентября. Сегодня ваши дети пошли в школу. Я всех вас поздравляю, родители. Это еще один учебный год. Вы приближаетесь каждый год к тому, что ваши дети скоро пойдут на работу. Или в университеты, в институты, в техникумы, там куда. Всех вас поздравляю. Today is September 1st. Yes, I know. In Russia, every kid go to school today. Everybody back. Yeah. So, vacation for parents. Just started. Done. No, it's done, actually. Oh, yeah, they have to learn with them. They have to do homework every day with them. You know? Oh, I got you, yeah. Я говорю, отпуск для родителей, а Винсент говорит, начинается. Я говорю, наоборот, закончился. Он не понял, почему закончился. Я говорю, потому что со многими надо уроки учить теперь. I always believe that kids shouldn't get that much homework. They shouldn't. They should do it in school. That's what school is. Я верил всегда в то, что детям не надо задавать много домашней работы, они должны учиться в школе и отдыхать дома. Ну, не в России. В России нас загружают, и, в общем-то, от этого мы такие умные. Gives kids time to be kids when they get home. Yeah, not in Russia. In Russia we learn after work, after school, in school. That's too much. But that's why we're so smart. Yeah, but you don't become a kid. You don't have time. That's okay, but I'm smart in my life. Он говорит, тебе не дают быть ребенком, я говорю, зато мы умные. Я считаю, что мы очень умные. Так. Ждем доктора. Когда доктор что-то скажет, одеваемся. Я приехала рано. Винсент меня разбудил, говорит, меня выписывают рано. В общем, времени 9 утра. Я думала, я в 11 приеду. Ну, в общем, вот так. Did you eat breakfast? Yeah, I what ate did you eat? I had a burrito eggs. They give you burrito every morning. Yeah, I like those. Burrito дали ему опять. I had that and I had my coffee. And that's it. Good. Good. Sherry waiting for you. She better be. Yeah. Говорю, Sherry тебя ждет. У меня сейчас капы на зубах, поэтому немножко я шепелявлю. Вот Винсент разговаривает с сыном. Каждый день они звонят по несколько раз по видеосвязи. Yeah. Общаются. Был вопрос, почему они не приходят? Им приходить не нужно. Целая куча народу здесь совершенно не нужна. Я приезжаю, они звонят по видеосвязи, как чего. He didn't say. I think it's the one in the back. Yeah, that's what he said. He said it's working, but you know, it's not the veins aren't as big as the vein that goes to it. But he says if it doesn't bother you. He doesn't want to do anything about it, but he wants to talk to me about it more on the procedure that would be done if I don't feel good, and that's what we're waiting for. Because he doesn't know, of course, he doesn't know how much blood is going to the heart with those little veins that grew off of it. He doesn't know. Otherwise, how you feeling? I'm feeling pretty good. Yeah, I feel good. The funny thing is, my blood pressure has been up a little bit, but I don't know why. Yeah. Pumping more pressures around, right? Yeah. Oh, that's what I said to the guy. I said, well, maybe because it's not used to all this blood. I got fresh oil. Yeah. You know, pump's working better. You got to get the pressure regulator working. Yeah. No, I'm glad you're doing all right, Dad. I was a little worried there. You were a bit nervous. I'm glad it worked out. Yeah, I'll tell you. Yeah. I was because the body likes to grow things. And it'll grow another vessel to feed some areas, and it'll grow another one to feed some others where it feels it needs it. However, that main blockage is still a problem. So what I'm going to do at that point, at this point, is I'm going to take your IV out, I'm going to take your telemetry down, I'm going to give you your discharge instructions. As closely as possible, a plant-based diet. The more plants you eat, the less animal fat you take in, the better off you're going to be, period, in a sentence.
to that, and I want to remind you that the whole purpose of this whole experience down here on this planet is for you to be happy. Okay? Notice I said happy. Mm-hmm. Not ecstatic, not overjoyed. Okay? I want you to eat the things that make you happy, and I want to have healthy things help you be happy. So I'm not going to tell you not to eat pizza, not to eat hamburgers, not to eat any of the stuff that really makes you feel good. Mm-hmm. I'm going to ask you to limit your intake of those things. Yeah. In favor of the others. I do. That's why I'm not as fat as most people. Так, Винсента вы выписали. Вот видите, он одет. Вы не представляете, сейчас принесут кресло инвалида, его посадят на это кресло и вывезут его, значит, спереди больницы, он, видите, он едут. А я сейчас подвезу туда машину. Я говорю, зачем ты? Ты что, идти не можешь? Он говорит, так полагается, прикиньте. Вот тетенька ждет. Так, девочки, чтобы вы не переживали, они тут столько переживающих, что у меня волосы не заколоты, не убраны. Ой, куда идти-то? Короче, еду за машиной, да? Сейчас подъеду прям к выходу главному. И его, Винсента, подвезут прямо на кресле инвалида. А я говорю, зачем? Он говорит, так полагается, чтобы я шел, пока я иду, нигде не поскользнулся, нигде не упал. То есть у них как бы вот почти всех вывозят вот на этих креслах. Не потому, что не может идти. Ну вот. Слушайте, немного, конечно, но были очень переживающие женщины, что я выгляжу как ведьма, что я не заколола свои волосы. Как же так можно? Винсент не получает положительные эмоции, когда видит меня, значит, с такими волосами. Девочки, дорогие мои, мне так нравится. Вот мне так нравится, я так хожу. Вот как мне нравится, не так, как нравится вам, а так, как нравится мне. Поэтому я вот хожу так, как мне нравится. И в 6 утра, когда мы, даже не в 6, а в 5 утра, когда мы уехали из дому, извините меня, не было ни до причесок, ни до резинок. Мы просто оделись и поехали. Все. Все. Выйду на прямой эфир, к вам красивая. Я обещаю вам. А припарковалась я сегодня далеко. Вчера вот припарковалась сразу здесь, а сегодня все места забиты. Поэтому я припарковалась. Вот надо по лестнице на вторую парковку идти. Ну ничего. А я так и представляла, что мы с Винсентом выйдем из больницы и пойдем на парковку. Видите, как оказывается. Сейчас его подвезут, как принца Флоризеля. Так, вот моя машинка. Подошли. Сейчас я вот с этой стороны все уберу. У меня здесь просто ужас, что творится. Всякие палки. Ой. Ой, бляха-муха. Все. Идем, садимся с этой стороны. Ой. Все, сейчас подъезжаем с вами к центру больницы, забираем нашего Винсента и едем домой. Какая-то женщина мне написала, Наташа, ты так слишком... Нет, ты так состарилась, пишут. Очень резко, очень быстро состарилась. Как Пугачева скажет. Да, я старая. Да, я старая. И ничего с этим я поделать не могу. Вообще, я считаю, что когда твоему человеку близкому плохо, делает операцию, неприлично выглядит хорошо. Ну, это как бы мое мнение, конечно. Поэтому, девочки, не переживайте за мой вид, не переживайте за то, что Винсент на меня смотрит, что я сейчас старая, некрасивая. Винсент получает... хорошие эмоции просто от того, что меня видит. Видите, у нас с вами, по счастью, разные мужья. У тех, кто пишет вот такие вещи, видимо, мужья получают положительные эмоции только когда они красиво выглядят. Ну, у меня другой муж просто чуть-чуть, поэтому слава Богу, Господи, слава Богу, Бог послал мне мужа, который меня любит, а не мои бегуди.
Так, подъезжаем. Вон Винсент у меня, видите, уже в кресле сидит, ждет. Видите, его уже подвезли. Так, открываем. Он, видите, он встает. Идет. Окей. Thank you very much, ma'am. You're very welcome. Thank you. Окей, baby. Now you're going to home. Yep. To Sherry. Back to the homestead. Oh, надо все это убрать. Окей, держи мой... Hold my... Hold my... Oh, wow, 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 wow. Окей? Good deal. I said it. Я Винсенту только что показала эту новую плазу, которую вчера показывала, где мороженое. Где мороженое вчера покупала. How do you like this plaza? Oh, it's really nice. We gotta go there, check it out tonight. Yeah, надо вам там погулять, сходить. Maybe go to P.F. Chang's. P.F. Chang's, yeah. I was waiting for you to go, baby. Yeah. So, Vincent, how was your surgery? You say, он, Винсент мне говорит, что первая операция, а он был восхищен всегда доктором, который у него был. I say, you was really like doctor you had before. Yes. And now what say about this doctor? Oh, it was amazing. I was actually really worried about having the surgery done because the last couple of times I had the surgery done by a different doctor, it was so painful. Oh, so painful. It was incredible. Короче, доктор, который ему ставил стенты в прошлые разы, было очень больно, и он всегда думал, что это должно быть больно. And this time, getting the stent done with like a breeze. I didn't even know he was finished. And he even told me, he said this might hurt a little bit because it's 85% clogged. We usually don't wait this long until doing it. Usually we do the stents at 70% clogged. So he said it might hurt because we have to jab it in there. I didn't even know he was finished. Представьте, то есть он говорит, когда лег на операцию, врач ему говорит, ну, наверное, будет немножко больновато, потому что так долго не надо было ждать, когда закупорка происходит. Вот, говорит, ну, будет чуть-чуть больновато. И он говорит, я даже не почувствовал, когда он закончил. Он говорит, ну, как ты чувствуешь? Винсент говорит, в смысле чего? Он говорит, так мы все закончили. Ну, это мне Винсент уже рассказывал, просто я вам дорассказываю. So, that's cool. Yeah. И про $40. Я вам сказала, что $40 Винсент платит из своего кармана. Сама операция, I think, how much surgery is cost when you don't have insurance? Like 50-60 thousand? Probably, yeah, probably, about, yeah, about right. 50 или 60 тысяч стоит такая операция, если у вас нет страховки. Просто его страховка оплатила все. И все, что нам надо заплатить, это $40. Операция не бесплатная, здесь ничего бесплатного нет. Просто вопрос, кто за это платит? Страховка или сам человек за это платит? Вот, поэтому все вот так. Все вам рассказали. Итак, Винсент у нас дома. Yes, I'm home. Дома. Дома. Пойдемте, Шерри нас будет встречать. Я говорю Винсенту, она тебя испугается по запаху, потому что запах из больницы. Let's see. Это же наша доченька теперь. Как же? Шерри! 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 Where? Right behind you. Шерри! Where? Where? Шерри! Месси! О, как папа! Yeah, see, she knows me. She came right up to me. Oh. Yeah.
Шерочка. Кто you, Шерри and you, you are the same color. That's right. She's so happy. Yeah. Papa got home. Yeah. Sherry. Aww. Yep, my feet are back. You can play with my feet. Again. She ate dry food last night like crazy. And this morning too. Она видите, нюхает. Что случилось с сапогами, как говорится? Шерри, что случилось? Пахнет не так. Это моя маленькая курочка. Все. Окей, you home, baby. Yes, I'm home. Yeah, thanks, God. And my little girl still loves me. See, that? Yes. I didn't go anywhere. I'm still here. Yeah, I'm still here. Я сейчас happy. Yeah. Шарончик маленький. Винсент на своем месте. Your favorite place. Drinking coffee. That my play toy. Yeah. Шерри. You need to sing for her song. Sherry baby, why don't you come out tonight? Tonight, come out tonight. Give me a big kiss. You miss her, huh? Yeah. Малышка further down from the heart. Okay. And it's like he says it's, and he showed me on the film when he took the film, he showed me how big it was. It, you know, it, of course everything's blown up. It looks like, you know, a foot long, the clog, but actually it's like an inch and a half, you know? Yeah. But that's a long clog to be in your thing. It's totally blocked off. 100% blocked off. And where the veins are, that he doesn't know if there's any blood getting to it because it's like right in the middle of the clock, so he doesn't know. So he said to me, well, we'll just go on how you feel. You know, so like I said, he asked me how I feel. I said, well, okay now, but I always did. It's when I go to mow the lawn, or I go outside to go for a walk, or I gotta walk any certain distance. That's when I have the problems. So he goes, well, when you go mow the lawn, and you can, if you get chest pains, you know that we're gonna have to do something. Yeah, they just, once the nurse went over what he knew, he discharged me, and we got out of there. All right. So, good. You'll get your relaxing in, you know? Yeah.
I'll give it a try. He said the vacation is on. He said that that's no big deal. Я сейчас покажу вам сумасшествие. Вы посмотрите, сколько у нас иголок накидало, вот этих вот елочных. Вы посмотрите, у нас все желтое от них. Все. Я не знаю, что такое случилось, что вот столько накидало за одну ночь. И у нас что-то случилось с этим тоже, с нашим жасмином. Надо его полностью подстригать, чтобы он начал рост опять заново. Все, полетели все листья. Как будто, знаете, с неба какую-то химикаты какие-то поливали. И вот почему-то у нас все-все вот... Вот такого у нас не было никогда. Вот чтобы вот так прям все было покрыто вот этими иголками. Такого не было никогда. I don't know, it seems like it's somebody spray chemicals from there. Look at this. It's all in needles. What is this? Oh, I told you that we had a very hot stretch, remember? Винсент говорит, из-за того, что очень было жарко. Я не знаю, это просто, это невыносимо. Это просто невыносимо, господи. Все во вьюнах в этих. Все во вьюнах. Нам с Винсентом надо будет это дерево убирать. Ой, все у нас тут прям как в этих. Говорит, перцы появляются. Ну-ка, where? Right here. See them growing? Mm. Right there. See this? It's all... Oh, don't, watch out. You got the parent. No, no, I'm not. See, not. See right I, of course I see. Don't worry about it. Думать, что я вырываю перцы. Все заполнено вот этой вот херней. Вот. Oh, that's crazy. Look at all the ones on here. Got a lot of them right here growing. Вон перцы. Видите, вон перцы у нас тут. Все, короче, тут у нас в этом видео все. И выписка, и шерри, и иголки, и перцы. Просто сборная солянка. Вот это и вот это надо убирать срочно. Просто жесть. Я сижу такая на диване. Любуюсь птичками. Смотрю. Думаю, нифига, где у меня кормушка-то вообще для этих, для колибри-то нету. Ну-ка, думаю, посмотрю-ка я на этой, на камере, на ночной. Что за вор у меня украл? Посмотрела. Так, теперь вот будем искать, то ли он ее унес, то ли ее уронил. Где он ее? Дел-то куда? Сволочь. Я не знаю, нету. Ой, господи, нету кормушки. Куда она могла упасть? Как? До конца-то там не видно, как он ее куда понес. Почему-то дальше нету видео никакого. Кормушки нет. Ёб твою, такие воры. Эти воры так... А как они называются? Четвероногие, вот хотела что сказать. Нету нигде. Надо новую покупать, ладно. От паразита. А посмотрите, сколько у нас иголок. Надо все будет убирать. У нас вообще бардак такой, что... Как в этом... Киш поет про заброшенный дом-то. Также, ну-ка, нету, нету, все, короче, до свидания, видимо, крутил, накрутил, ну-ка,
Может, там что упало? Ой, бляха, муха нету. Да, вот варьё.